только что выгнал Макса. Вот. Первый раз за этот год зашел в вольер. Скучно нам, конечно, без Арчи. Очень сильно. Погода отличная. Леса, как вы видите, все в том же месте, что и вчера. Лестница, видите, висит. Угадайте, почему? Потому что если ее оставить, вот я эту лестницу оставил прислоненной к крыше, и лиса уже была сразу на крыше. И там ночевала. Да. Отличная погода, Алиса. Нет, не трогай даже ухо. Ночью Алиса занимается подкопами активными. Сейчас я вам их покажу. Видите, вот это ее последнее детище. Все перекопано. Перемещение песка на уровне экскаватора. Дневной сон. Почему вы так хорошо выглядите, такая стройная? Потому что днем спит. Да. Все вокруг ходят. О. И нравится, и не нравится одновременно. И уши прижало. Все, владелица территории отдыхает. Везде ставит свои правила. Например, землю копать нельзя. Если ты пытаешься что-то откопать, можешь получить сразу от Алисы. Все, спим. Лисий отдых. Вечером покажу активность лисы. Ладно, ты не скрипи. Все же хорошо. Скоро ехать на прививку. Надо посмотреть, какого числа была прошлая прививка, чтобы съездить в этом году. О, давай пузо. Да. Вот. Дрессированная лиса на чесание пуза. Посмотришь на тебя, подумаешь, такая няша. Прямо у всех бы дома была такая. А сегодня утром забежала на кухню, залезла на стол. Вчера вечером схватила курицу. Все, что не доела, все пометила. То есть активность прямо. Отогнала от кухни белого. Со всеми поругалась. Потом убегала, чтобы ее не уложили в вольер спать. Пыталась укусить. Да, ты. Ладно. Ну ты какая, так и знал, что цапнешь. Ладно, рыжая, все. Вечером тебя увидят. Может быть, не будешь так скрипеть. Побегаешь. Валяйся, валяйся. В этом году будем строить внутри вольера домик небольшой для зимы, чтобы лисе было тепло и комфортно.